Quand il parle. Ok, bah alors bonjour à tout le monde. Ну, здравствуйте все. Ah voilà, je commence à voir des images. Bah, ils peuvent laisser leur caméra, comme ça moi, je peux les voir aussi si ça les tente. Можете, конечно, включить свои камеры, и Вероника вас тоже будет видеть. Так будет приятнее общаться всем. Parce que même si je ne comprends pas s'il me parle, mais par contre, les expressions du visage, ça c'est quelque chose qui est universel et qu'on peut tous comprendre. Потому что даже если я не понимаю то, что вы меня будете спрашивать или что-то говорить, но видя выражение вашего лица, я думаю, все эти жесты, они, наверное, универсальны, я пойму. Alors aujourd'hui, j'ai choisi de vous parler de la thérapie symbolique avancée. Сегодня я решила вам рассказать о углубленной символической терапии. Alors, je ne sais pas si toi, tu as déjà parlé de la thérapie symbolique simple. Ouais. Мы уже говорили с вами о простой символической терапии на первом нашем вебинаре. Donc, la thérapie symbolique avancée, c'est un mix qui va un peu plus loin. C'est quelque chose qui est un peu plus riche que la thérapie symbolique simple, qui déjà est formidable. Углубленная символическая терапия – это такой микс, который позволяет нам пойти еще дальше и еще чуть глубже, но помня при этом, что простая символическая терапия сама по себе уже что-то великолепное. Alors, la thérapie symbolique avancée, c'est un mariage. Углубленная символическая терапия – это такой союз, или вот дословно, если перевести то, что Вероника сказала, это союз, это брак, свадьба. C'est un mariage de deux approches. Alors, d'un côté, il y a la psychothérapie, l'approche jungienne, de Carl Gustav Jung. То есть это слияние двух подходов. С одной стороны, это юнгианский подход, то есть Карла Густава Юнга. Et donc, c'est une approche dans laquelle on va beaucoup parler des symboles, des archétypes. Et c'est une psychologie des profondeurs. И это подход, в котором мы очень много будем говорить о символах, об архетипах. И это такой именно глубинный подход. Cette approche psychothérapeutique permet en fait de constater l'ombre, la traverser pour se soigner, pour retrouver la lumière. И такой психотерапевтический подход позволяет найти и выявить вот эту вот тень для того, чтобы ее трансформировать в свет. Alors Jung est quelqu'un qui a beaucoup marqué la psychothérapie. Юнг – это человек, который, конечно же, большое наследие оставил в психотерапии. Et c'est aussi quelqu'un qui a fasciné Patricia d'Angeli Lockert, qui est la créatrice de la thérapie symbolique avancée. И это человек, который просто восхитил Патрисию Д'Анжели Лакер, которая является создателем вот этой углубленной символической терапии. Alors, elle aime beaucoup les travaux de Jung et en même temps, elle est mariée avec Olivier Lockert, qui lui est le papa de l'hypnose humaniste. То есть она очень хорошо знакома с работами Юнга и связана с Юнгом, да, с одной стороны, а с другой стороны, она является супругой Оливье Лакера, который является, в свою очередь, создателем простой символической терапии. Alors, elle s'est demandé comment rapprocher ces deux approches pour en faire une nouvelle. И тогда однажды она задалась таким вопросом, а как же можно сблизить два этих подхода для того, чтобы создать новый какой-то? Alors, l'avantage de l'hypnose humaniste, c'est que c'est vraiment une approche d'éveil. C'est quelque chose qui va nous relier à nous-mêmes et nous relier au tout aussi. Подход гуманистического гипноза – это действительно подход пробуждающий, подход пробуждения, который… Так, у кого-то музыка играет, пожалуйста, микрофончик выключите. Это, похоже, Galaxy A5 2017. Итак, гуманистический подход – это подход пробуждения. Encore une fois, c'est l'éveil, et l'éveil, c'est se relier à soi-même et au grand tout. Который позволяет нам соединиться, подключиться к самому себе и ко всему вокруг. Et c'est aussi un très grand accélérateur, c'est-à-dire qu'avec cette approche, on peut aller très vite à l'essentiel. И также это очень большой такой, очень важный ускоритель, в том смысле, что при помощи этого подхода можно очень быстро пойти к самому главному.
Et l'approche de l'hypnose humaniste est une approche qui utilise beaucoup la symbolique, puisque c'est par les symboles qu'on se soigne. Гуманистический гипноз — это подход такой символический, то есть в работе мы используем символы, но при этом вот заботимся о себе и лечим себя. Et donc ça, c'est un autre point commun entre l'approche jungienne avec la symbolique, les synchronicités et l'hypnose humaniste. Вот еще одна такая общая черта с юнгианским подходом, с его символами и с различными синхронностями в нашей жизни, и с гуманистическим гипнозом. Et donc, en mariant les deux, on va pouvoir utiliser la symbolique, la puissance des symboles, pour aller à la rencontre de l'ombre, la traverser pour retrouver la lumière. И используя вот такой союз этих двух символических подходов, гуманистический гипноз позволяет нам найти эту тень, пройти ее и трансформировать ее во что-то другое, светлое. Alors, c'est une approche qui est très riche et très complète, puisqu'on peut travailler sur notre enfant intérieur blessé, sur le féminin et le masculin intérieur blessé. Это очень богатый такой подход и очень полный, потому что он позволяет нам работать со своим внутренним раненым ребенком, со своим внутренним раненым мужским и женским. On peut aussi faire la paix avec notre critique. Можно также примириться со своим критиком. Et encore bien d'autres choses qui peuvent nous être très utiles dans cette magnifique thérapie. И много всего другого, что может быть нам очень полезно в этой замечательной терапии. Mais comme la thérapie symbolique avancée, c'est un mariage, j'ai eu envie de vous parler aujourd'hui du féminin et du masculin intérieur. И поскольку я уже сказала, что углубленная символическая терапия является таким вот союзом своеобразным, да, двух подходов, поэтому сегодня я хотела вам рассказать о нашем внутреннем мужском и внутреннем женском. Parce que depuis que le monde est monde, ces deux archétypes se côtoient et avancent main dans la main. Потому что с тех пор, когда вот наш мир является таковым, каким он является, вот эти два архетипа, мужского и женского, они постоянно идут рука об руку, двигаясь вперед. Et aussi parce que quand je suis venue à Moscou la dernière fois, j'ai reçu cette magnifique illustration qui montre très bien le féminin et le masculin. И также потому, что последний раз, когда я была в Москве, мне подарили вот такое замечательное изображение, которое великолепно показывает вот наши два архетипа, мужское и женское. Alors pour symboliser le masculin, c'est quelque chose qu'on va retrouver dans toute la vie depuis son origine. Для того, чтобы символизировать мужское, на самом деле это что-то, что существовало всегда на Земле с начала времен. Quand je vous parle de féminin et de masculin, ça n'a rien à voir avec les hommes et les femmes. И когда я вам говорю о мужском и женском, это ничего общего не имеет с мужчинами и женщинами. Par exemple, la terre, c'est un symbole féminin. Например, Земля — это женский символ. Et le ciel, c'est un symbole plutôt masculin. А небо — это символ скорее мужской. Le fait d'être dans l'accueil, la réception, je fais comme une coupe avec mes mains. И когда мы находимся, когда что-то принимаем, и видите, я изображаю при помощи своих рук такую вот чашу, да? C'est quelque chose de plus féminin. Это что-то такое более женское. Un peu comme la gestation, quand une maman attend un bébé, elle attend, elle le couve. Примерно точно так же, как будущая мама ждет ребенка, это вынашивание ребенка, она ждет его, она всячески его оберегает. Alors que le principe du masculin, c'est d'aller de l'avant, c'est de sortir. Тогда как принцип мужского — это движение вперед, это выход куда-то. Et si vous pensez comment ça se manifeste dans nos vies, la maman attend le bébé et le papa l'emmène en dehors de la maison. И если вы подумаете, как это происходит в нашей жизни, то мама, она ждет ребеночка, она вынашивает его, а папа, он выводит ребенка из дома. Un principe du masculin, ça va être de construire, d'ériger, de faire grandir.
И принцип мужского будет заключаться в том, чтобы строить, возводить что-то, увеличивать. Alors qu'un principe du féminin va être plutôt la patience, la rondeur, la douceur. Тогда как женский принцип это скорее будет такое терпение, это округлости, это нежность. Et ces symboles, on les retrouve partout dans la vie. И эти символы мы их встречаем повсюду в нашей жизни. Si vous pensez à la création d'un être humain, il y a un ovule. Если вы вспомните о том, как создается человек, да, то есть яйцеклетка, Qui attend. которая ждет. Et il y a quelque chose qui avance très vite et qui fait un trou pour entrer dedans. И есть какая-то еще одна вещь, которая очень-очень-очень быстро движется, потом протыкает и входит вовнутрь. C'est le principe du féminin et du masculin. Et c'est à l'origine de nos vies. Это вот как раз и есть принцип мужского и женского, лежащий в основе наших жизней. De même que la lune, c'est un principe plutôt féminin. Точно так же, как Луна, это скорее принцип женский. Et d'ailleurs, la lune a des cycles. И к тому же у Луны также есть определенные циклы. Comme les femmes. Как у женщин. Alors que le soleil, c'est plutôt un symbole masculin. Тогда как Солнце скорее является символом мужским. Mais on ne peut pas imaginer la vie de l'un sans l'autre. Но невозможно представить себе жизнь одного без другого. Au niveau des animaux aussi, on va retrouver ce principe du féminin et du masculin. У животных тоже мы с вами можем наблюдать этот принцип мужского и женского. On retrouve ça dans la mythologie, dans les belles histoires, dans les contes de fées. Это встречается также в мифологии, в каких-то прекрасных историях, в волшебных сказках. Ça fait partie de nos vies et ça fait aussi partie de nos rêves. Это является частью нашей жизни, и также это является частью наших сновидений. Donc ce principe du féminin, de l'archétype du féminin et de l'archétype du masculin, c'est quelque chose d'immense, de très très vaste. И таким образом вот архетип мужского и архетип женского это такие понятия очень-очень широкие. Et donc, même si on est une femme ou vraiment un homme, on a en nous le principe du féminin et du masculin. И даже если вы женщина, по жизни, да, или мужчина, то в каждом из нас, как в мужчине, так и в женщине, есть принцип мужского и принцип женского. Rien que si vous pensez à l'origine de votre vie, comme je vous disais tout à l'heure, l'ovule et le spermatozoïde, déjà c'est un principe du féminin et du masculin. Даже если вы просто подумаете о принципе создания жизни, о котором мы только что говорили, это яйцеклетка и сперматозоид, это уже то, что лежит в основе нашей жизни, это уже мужское и женское. Et donc, qu'on soit un homme ou qu'on soit une femme physiquement, ça ne change rien. On a à l'intérieur de nous du féminin et du masculin. И кем бы мы с вами ни были физически, мужчиной или женщиной, в любом случае внутри каждого из нас есть два этих принципа, и мужского, и женского. Qu'on soit un homme ou une femme, on peut attendre et on peut aussi avancer. И кем бы мы ни были, мужчиной или женщиной, и тот, и другой может ждать чего-то и может также двигаться вперед. On peut se recentrer ou aller vers l'extérieur. Можно центрироваться на себе, либо двигаться наружу. Et encore beaucoup d'autres choses qu'on va faire, qui sont soit plutôt féminines ou plutôt masculines. И много всяких других действий, которые будут скорее более такими женскими, либо более мужскими. Dans un monde idéal, qu'on soit un homme ou une femme, ces deux principes devraient être équilibrés à l'intérieur. И в идеальном мире, кем бы мы с вами ни были, мужчиной или женщиной, два эти принципа должны быть внутри нас уравновешены. Alors la société ne nous a pas toujours aidés à ça, puisque on a collé des images sur les hommes, collé des images sur les femmes. Общество, нужно сказать, нам в этом особо не помогало в нашей истории, потому что очень часто определенные этикетки либо наклеивались на мужчин, то есть или определенные образы придавались мужчинам, и определенные образы женщинам. Et parfois, intérieurement, on sent bien que ces images qu'on nous a collées ne correspondent pas à notre personnalité, à qui nous sommes vraiment. И очень часто вот где-то глубоко внутри себя мы понимаем, что эти образы нам присвоенные, они нам не соответствуют.
On va avoir par exemple des hommes qui n'ont pas envie d'être des guerriers, des battants, des chefs d'entreprise et qui préfèrent l'art, le soin aux autres, être présents. Например, есть мужчины, которые совсем не хотят быть воинами, борцами, какими-то руководителями предприятий, а скорее более склонны к искусству, к лечению, вот, к таким видам деятельности. Et parfois, ça leur fait vivre un conflit intérieur entre ben, ce qu'ils pensent que la société attend d'eux et ce qu'ils ressentent vraiment. И иногда внутри они могут чувствовать конфликт от того, что как общество думает о них, да, то, что происходит вовне, и то, что они чувствуют внутри себя по-настоящему. Mais on pourrait avoir le cas inverse d'une femme Но точно так же и у женщины может быть наоборот. qui a beau être très féminine en apparence, И какой бы она ни была, такой женственной очень внешне, mais qui est un leader, qui est une guerrière, qui avance et qui n'a pas la place pour les sentiments et le ressenti. но при этом она может быть такой воительницей, она движется вперед, она руководит, и в ней как будто бы совершенно нет места никаким чувствам. Alors chacun vit avec un équilibre qui nous est personnel et qui nous convient. Ну, нужно сказать, что каждый живет с равновесием, со своим собственным равновесием, которое нам подходит. Mais parfois dans la vie, on se rend compte que c'est pas tout à fait comme ça, on n'est pas en équilibre à l'intérieur. Но иногда в жизни мы понимаем, что что-то вот не совсем все так, на самом деле это не равновесие. On a besoin d'avoir un équilibre entre ces deux forces, ces deux aspects de nous. Нам необходимо равновесие внутри между этими двумя силами, между этими двумя нашими аспектами. Et on a besoin de se sentir en paix avec nous-mêmes. И нам необходимо чувствовать себя в покое с самим собой. Alors, je vais vous raconter un cas d'une personne que j'ai accompagnée. Я вам расскажу сейчас случай человека, которого я сопровождала. Donc, c'est une femme qui a une quarantaine d'années, qui est mère de famille, elle a des enfants. Это женщина, ей где-то лет 40, у нее есть детки, семья. Elle a un mari qui est assez casanier, qui aime bien regarder la télé dans le fauteuil. Муж у нее такой очень домашний, он любит сидеть дома, в кресле, смотреть телевизор. Et elle a une vie professionnelle très, très active. Elle est très engagée dans sa vie professionnelle. Она ведет очень, очень активную профессиональную жизнь, она прям очень так сильно включена в профессиональную жизнь. Elle a aussi beaucoup de valeurs et donc elle s'est engagée dans des actions sociales. Donc elle a beaucoup de réunions, elle a voilà, beaucoup de choses. И у нее много таких вот ценностей, она также включилась в социальную работу, у нее постоянно какие-то собрания, постоянно вот что-то такая бурная деятельность. Et donc elle vient me voir parce qu'elle a lu le livre de Patricia, Psychothérapie, et elle veut équilibrer son féminin et son masculin. И она приходит ко мне на сеанс, потому что она прочитала книгу Патрисии Д'Анджело Локер «Психотерапия», она прочитала о мужском и женском, и она хочет уравновесить это внутри себя. Elle dit qu'en fait, elle est tout le temps en train de courir. И она говорит, что на самом деле она постоянно куда-то бежит. Entre ses enfants, son travail, son mari, ses amis, du temps pour elle, les enfants, le travail, tout le temps, elle court. Постоянный такой бег между семьей, детьми, работой, друзьями, своими собраниями, опять семья, дети и так далее, и так далее. То есть она постоянно бегом. Et elle vient et elle me dit, j'ai l'impression que je ne suis plus moi-même. И она приходит и говорит, у меня такое впечатление, что я уже не являюсь самой собой. Donc, ça semble une bonne indication pour traiter le féminin et le masculin. Alors, on fait une séance. И это является как раз очень хорошим таким показанием для того, чтобы заняться мужским внутренним и женским, и мы проводим сеанс. Alors, le protocole complet, on le voit en formation, mais l'idée, c'est toujours de commencer par le féminin. En fait, on commence, et peut-être de la galanterie encore. Полный такой протокол вы увидите на семинаре, но все время мы начинаем эту работу с женского. Не знаю почему, может быть, это галантность такая, опять же, относительно женщины.
Et donc, je l'accompagne dans un beau voyage à la rencontre de son féminin intérieur blessé. И так я ее сопровождаю в прекрасное путешествие на встречу с ее внутренним раненым женским. Parce que ce qui nous intéresse, évidemment, c'est la partie qui est blessée. Celle qui va bien, tant mieux, il faut en profiter. Потому что, конечно, что нас будет интересовать, это именно часть, которая страдает, раненая часть. А та часть, которая живет себе хорошо, то это замечательно, нужно получать от нее удовольствие. Alors, c'est une session pleine d'émotions. И эта сессия, она очень эмоциональная. Parce que l'avantage quand on travaille en hypnose humaniste, c'est qu'on travaille avec des archétypes, avec des symboles. Потому что преимуществом работы в гуманистическом гипнозе это является то, что мы работаем с архетипами, с символами. Et donc, pas besoin de traverser sa propre souffrance comme des souvenirs de choses difficiles dans sa vie, c'est pas nécessaire. И поэтому нет никакой необходимости проходить через какую-то свою боль, вспоминать какие-то неприятные случаи, ситуации, либо воспоминания. En faisant appel à l'archétype du féminin intérieur blessé, les symboles viennent rassembler toutes les blessures, toutes les souffrances qu'elle a connues. Когда мы встречаемся с архетипом раненого внутреннего женского, то вот этот архетип, он вбирает в себя все символы, все раны, которые были у женщины, например, или у мужчины. Et donc, on soigne ce féminin. И мы лечим это женское. Et elle le réintègre à l'intérieur d'elle-même. И потом она интегрирует, ну вот эта пациентка, да, интегрирует это свое женское внутрь себя. Parce que c'est une partie d'elle qui est maintenant en meilleure santé. Потому что на самом деле это ее собственная часть, и теперь она чувствует себя лучше. Alors, j'étais très contente qu'il y ait de l'émotion parce que, peut-être que tu l'as déjà dit, Elena, c'est que quand il y a de l'émotion, on sait que c'est en train d'agir. И я очень рада была, что было такое очень эмоционально, у нас все прошло, потому что когда появляется эмоция какая-то, то это говорит нам о том, что действительно идет действие, воздействие. Mais je n'allais pas la laisser avec un féminin soigné sans soigner le masculin, bien sûr. Ну и, конечно, я не могла ее оставить с вылеченным женским, не позаботясь о внутреннем мужском. Et donc, on programme une semaine plus tard le soin du masculin. И таким образом мы планируем с ней через неделю следующий сеанс для того, чтобы поработать с внутренним мужским. Mais la vie est parfois, elle a ses propres moyens de connaître le chemin. Et la dame n'a pas pu venir parce qu'elle a crevé un pneu. Но у жизни иногда какие-то свои пути она нам заготавливает заранее. И, в общем, женщина не смогла приехать, потому что у нее лопнула шина в автомобиле. Donc, il s'est passé un peu plus de temps que normal avant qu'on puisse s'occuper du masculin. И прежде чем мы смогли заняться мужским, прошло чуть больше времени, чем обычно мы на это отводим. Donc, elle revient. Итак, она возвращается. Et en fait, elle est très heureuse parce qu'elle a déjà perdu du poids sans rien faire, rien qu'en soignant le féminin intérieur blessé. И она возвращается такая вся очень счастливая, потому что она похудела, вообще ничего не делая другого, а вот только поработав со своим внутренним женским. Elle me dit qu'elle a déjà l'impression d'être moins dans une course effrénée. И она говорит мне, что у нее впечатление, что она уже не на таких скоростях живет, не так бегает везде. Elle est tellement bluffée par les résultats qu'elle l'attend avec impatience de faire le masculin. Вот, и она настолько просто впечатлена результатами, что с нетерпением ей уже хочется заняться следующим сеансом мужским. Donc, on prend la séance pour soigner son masculin intérieur blessé. Итак, мы вот переходим к сеансу для того, чтобы полечить ее внутреннее мужское, раненое мужское. Et là, aussi, beaucoup d'émotions. И здесь тоже много эмоций всплывает. Et cette séance, elle se termine par le mariage du féminin et du masculin. И этот сеанс, он заканчивается такой свадьбой или союзом мужского и женского. Comme ces deux parties font partie de nous, autant qu'elles vivent en paix. Поскольку обе эти части являются частью нас самих,
Как же нам все-таки важно, чтобы они жили в мире, qu'elles se plaisent l'une l'autre, чтобы они нравились друг другу, qu'elles aient une bonne communication l'une avec l'autre. чтобы они комфортно общались друг с другом. C'est un peu comme dans la vie, si on veut vivre sereinement en couple, ben, il faut avoir une bonne connexion, une bonne communication. Это примерно так же, как и в жизни. Если мы хотим спокойно жить в своей семейной паре, то мы должны быть хорошо подключены друг к другу, мы должны хорошо общаться друг с другом. Alors, ce qui est particulier avec ce genre d'approche, c'est qu'à la fin d'une séance, on sait qu'on a fait quelque chose. Что еще удивительного в этом подходе, что в конце сеанса мы знаем, что мы что-то сделали, mais on ne sait pas mesurer l'impact que ça a. но мы не можем измерить, какое же все-таки воздействие, какой силы, что это такое. Parce que la personne a apporté ses propres symboles. Потому что человек, он дает свои собственные символы. Et les symboles ont beaucoup plus de sens que le sens qu'on va leur donner nous. И эти символы, они имеют для него гораздо больше смысла, чем то, каким смыслом мы могли бы их наделить. Si vous prenez par exemple le symbole de la pomme, Если, например, вы возьмете символ яблока, c'est le fruit du savoir, это фрукт знаний, считается. mais c'est aussi ce qui a fait sortir Adam et Ève du paradis. Но это также тот фрукт, который позволил Адаму и Еве выйти из рая, покинуть рай. Et pour des jeunes un peu branchés, c'est Apple, les téléphones. Для молодежи это скорее будет еще и Apple, да, телефоны. Mais ça peut être aussi les pommiers de sa grand-mère. Но это может быть также яблоня, бабушкина яблоня. Ou la pomme qu'on place et qu'on tire avec une flèche. Или для кого-то это будет яблоко, которое ставят на голову и потом из лука стреляют по нему. Etc., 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 etc. И так далее, и так далее, и так далее. Donc, on sait qu'il s'est passé quelque chose, mais on ne sait pas quoi. В конце сеанса мы знаем, что что-то произошло, но не знаем, что же. Alors, cette dame est revenue après un certain temps, transformée. Итак, эта женщина через некоторое время снова пришла, полностью трансформированная. Elle avait continué à perdre du poids sans rien faire. Она продолжала худеть, при этом не предпринимая ничего. Elle avait remis de l'équilibre dans sa vie personnelle, dans sa vie professionnelle, dans sa vie familiale. И у нее восстановилось равновесие в ее личной жизни, в ее профессиональной жизни, в семейной жизни. Elle avait pris des décisions, elle avait changé ce qui avait besoin d'être changé. Она приняла определенные решения, она изменила то, что необходимо было изменить. Et elle m'a fait sourire parce qu'elle m'a remercié. И я даже улыбнулась, потому что она меня благодарила. Mais moi, j'ai rien fait. Но я-то ничего не сделала при этом. Je lui ai proposé un voyage, un chemin. Я ей предложила путешествие, определенный путь. Elle l'a pris. Она выбрала его. Je l'ai guidée, je l'ai accompagnée. Я ее просто направляла, сопровождала. Mais c'est elle qui a fait tout le travail. Но всю работу сделала она сама. Donc, je n'étais que le prétexte pour que le changement opère. Я, можно сказать, послужила всего лишь претекстом для того, чтобы вот эти изменения произошли. Donc, vous voyez qu'avec une technique, j'ai envie de dire une technique simple. Вот вы видите, что при помощи техники, мне хочется сказать, при помощи простой техники, on peut déjà apporter beaucoup de changements dans la vie des gens. Можно уже привнести много изменений в жизнь людей. Alors, comme toujours en hypnose humaniste, ces techniques ne sont efficaces que si la personne est en ouverture de conscience. И, как обычно в гуманистическом гипнозе, эти техники эффективны только в одном случае, когда человек находится в открытом сознании. Et donc, une grande partie du travail de l'hypnothérapeute, c'est d'accompagner la personne jusqu'à ce qu'elle soit suffisamment ouverte en conscience pour faire le travail. И большая работа психотерапевта, гипнотерапевта в данном случае состоит в том, чтобы сопровождать человека до тех пор, пока он не окажется в таком вот открытом состоянии сознания, расширенном. Plus l'ouverture est grande, plus les symboles seront profonds. И чем
чем больше человек откроется, тем глубже будут эти символы. Alors parfois, ça peut être intéressant d'analyser ces symboles. Иногда бывает интересно проанализировать эти символы. Et quand j'accompagne des gens qui s'intéressent à ça, qui s'intéressent au travail de Jung, И когда я сопровождаю людей, которые этим интересуются, которые интересуются работами Юнга, généralement, ils aiment bien de les noter. как правило, они любят записывать эти символы. Comme ça, ils peuvent chercher dans dans leur vie qu'est-ce que ce symbole vient leur apporter, qu'est-ce que ce symbole vient leur dire. С тем, чтобы потом поискать где-то, что этот символ, о чем этот символ говорит в их жизни, для чего, что он хочет им сказать. Mais ce n'est même pas nécessaire parce que le travail des symboles, les symboles agissent. Но даже это необходимо, потому что работа с символами, она как раз и прекрасна тем, что символ работает. Et donc, même si la personne ne comprend pas les symboles, leur action est pareille. И даже если человек не понимает значение символа, то работа этого символа, его воздействие будет точно таким же. Donc ça, c'est quelque chose qui, enfin moi, je trouve ça magique, qu'avec l'aide des symboles, on peut soigner sans souffrir. И это то, что я считаю просто даже волшебным. То, что при помощи символов можно лечить людей и без боли, без страданий. J'ai la sensation qu'on a déjà tous traversé assez de difficultés et si la thérapie nous oblige à ressouffrir encore une fois, c'est difficile. Я так представляю, что наверняка у каждого из нас в жизни были непростые ситуации. И не раз, наверное, если психотерапевт пытается нас вернуть в эту ситуацию, чтобы заново ее прожить, все-таки это достаточно болезненно. Alors ça ne veut pas dire qu'il n'y aura pas d'émotions. Это, опять же, не говорит о том, что на нашем сеансе не будет никаких эмоций. Parfois, les gens que j'accompagne sont traversés par des bouffées de chagrin, de tristesse. Иногда люди, которых я сопровождаю, они проходят через какую-то очень глубокую печаль, грусть. Ou un rire incontrôlable. Или неконтролируемый смех. Parfois de la colère aussi. Иногда также это гнев. Mais c'est très supportable. Но это что-то такое очень терпимое, выносимое. Et ils ne peuvent pas forcément le relier à un événement ou à quelque chose qui s'est passé dans leur vie. И человек не обязательно может это как-то связать с каким-то событием, с чем-то, что произошло в его жизни. Et ce que j'ai observé dans ma pratique, c'est que plus les émotions circulent avec fluidité, mieux on va. И что я еще заметила в терапии, что чем больше эмоция вот так вот циркулирует достаточно плавно, тем лучше все получается. Et donc, grâce à l'apparition des symboles, il y a des bulles d'émotions qui reviennent à la surface sans qu'on sache pourquoi elles sont là. И grâce à l'émotion, Donc, grâce au symbole. Благодаря символу большое количество эмоций появляются и как такие, знаете, пузырики, воздушные пузырьки. И при этом мы не знаем, откуда это все идет. Alors, pour vous donner encore quelques exemples de ce que la thérapie avec le masculin et le féminin peut apporter. И дам я вам еще несколько примеров терапевтических, чтобы понять, что может нам дать терапия мужского и женского. J'ai eu dans ma pratique beaucoup de gens qui sont presque en burn-out. В моей практике было очень много людей, которые находились в состоянии практически бернаутов, то есть выгорания такого. Alors, je ne sais pas s'il y a beaucoup de gens qui sont en burn-out en Russie, mais de notre côté du monde, il y a quand même beaucoup de gens qui n'en peuvent plus. Не знаю, много ли таких людей сейчас в России, но в нашей части мира очень много людей, которые уже выгорели и уже не могут просто. Et donc, ils sont pris dans une guerre intérieure entre cette partie d'eux qui agit, qui avance, qui travaille, qui tient bon. И они практически находятся война идет внутри них, между той частью, которая говорит, давай, нужно делать что-то, двигаться вперед, вперед. Et cette partie d'eux qui appelle au calme, au retour à la paix, à la tranquillité, à être chez soi, à cuisiner, à être avec sa famille.
и той второй частью их, которая призывает скорее к покою, к замедленности, к тому, чтобы оставаться дома, что-то приготовить, покушать, остаться в семье и так далее. Et j'ai pu observer que dans ces cas-là, quand on soigne le féminin et le masculin, И я заметила, что вот в таких случаях, когда мы работаем с мужским и женским, même si chaque personne est différente et que chaque histoire est personnelle, даже учитывая, что каждый человек, конечно, индивидуальный, и у каждого своя собственная история, quand le féminin intérieur blessé apparaît, когда появляется внутреннее раненое женское, il est très petit, оно очень маленькое, replié sur lui-même, такое все свернутое, скрученное, скажем. comme s'il se cachait dans un coin abattu. Как будто оно такое прячется в углу где-то, пытается спрятаться. Et le masculin, lui, par contre, apparaît comme énorme, très grand. А мужское появляется как что-то такое огромное, большое. Donc on sent très vite qu'il y en a une qui n'a pas de place et un qui prend toute la place. И очень быстро мы чувствуем, что одному совершенно не хватает места, оно такое маленькое, а другой занимает все это место. Et donc quand on ramène l'équilibre au travers de la thérapie, И когда при помощи терапии мы восстанавливаем это равновесие, on n'a pas besoin de donner des conseils aux gens sur ce qu'ils devraient faire ou comment ils devraient agir. нам уже не нужно людям давать советов о том, что им нужно делать или как им нужно действовать. Ils vivent ces séances, Они проживают эти сеансы, ils sont un peu s'ils немножечко, avaient été secoués comme ça, как будто бы их встряхнуло, это хорошо, ils rentrent chez eux возвращаются домой, et les changements se font. и происходят изменения. Donc, ils peuvent bien sûr être aidés par des coachs, etc. Mais il y a quelque chose à l'intérieur qui a changé. Конечно, они могут воспользоваться помощью коуча и так далее, но что-то внутри уже поменялось у них после сеанса. J'ai eu aussi pas mal de gens, notamment des femmes, Также у меня было много людей, в частности женщин, qui avaient envie de réaliser des projets, des femmes entrepreneurs. у которых было желание осуществить какой-то проект. Это такие женщины-предприниматели. Mais qui se sentaient perdues dans cette phase de gestation. Но которые как-то чувствовали себя потерянными в фазе вынашивания этого проекта. Elles avaient des idées, elles les organisaient, elles les cultivaient, mais à aucun moment elles n'arrivaient à faire le pas et à sortir pour rendre leur travail et le partager avec l'extérieur. У них были какие-то идеи, которые они вынашивали, они их развивали, они знали, как это нужно делать, но им не хватало только вот того, чтобы сделать этот последний шаг, выйти куда-то с этим проектом, осуществить его, сделать доступным для всех. Là, sans vouloir faire de généralité, généralement le masculin manquait un petit peu de force. Вот в этом случае, не обобщая, скажем, везде бывает по-разному, но все-таки чаще всего вот в этом случае мужскому внутри этих женщин немножечко не хватало сил. Et il faut bien comprendre que quel que soit le point de départ, quelles que soient les blessures, И нужно хорошо понимать, какая бы ни была изначальная ваша позиция, какие бы ни были раны, la personne elle-même va soigner son masculin et son féminin человек самостоятельно будет лечить свое мужское и свое женское, pour qu'ils puissent se trouver sur un pied d'égalité. Для того, чтобы они могли оказаться в равных условиях. Parce qu'au final, qu'on soit homme ou qu'on soit femme, on est humain et on a des qualités et des défauts des deux côtés. Потому что, в конце концов, мы все люди, и мужчины, и женщины, и у каждого из нас есть свои преимущества и свои недостатки какие-то. Et donc, rééquilibrer les choses, ça aide au niveau personnel et ça va, à mon sens, aussi aider au niveau de la société. И вот уравновешивание такое внутреннее, это помогает лично человеку, и я считаю, что это помогает в целом нашему обществу. Parce que ça va nous permettre d'être pleinement nous-mêmes, qu'on soit un homme ou une femme, avec toutes les qualités du féminin et du masculin.
потому что это позволяет нам быть полностью самими собой, и мужчинам, и женщинам, со всеми теми позитивными качествами мужского и женского. Je pense encore à un cas que j'ai eu il n'y a pas longtemps. И еще я вспомнила случай, недавно у меня такой был. C'était un homme d'affaires très dynamique, Это мужчина такой деловой, очень динамичный, un grand patron, начальник большой, mais dont l'entreprise avait changé de fonctionnement. Sa fonction, Non, l'entreprise a changé de fonctionnement, la manière de fonctionner de l'entreprise. Но и на предприятие изменило свое функционирование. Au lieu d'être une société pyramidale avec le patron qui donne des ordres aux plus petits, qui donne des ordres aux plus petits, qui donne des ordres aux plus petits, ça c'était avant. Вместо такой вот структуры пирамидальной, когда есть начальник, да, который отдает распоряжение другой группе, там поменьше, другой группе, а тот другой группе и так далее. L'entreprise avait choisi de prendre une manière de fonctionner horizontale. Предприятие приняло решение сменить функционирование на более такое горизонтальное. Ça s'appelle du management participatif. Это называется как менеджмент участия. Par exemple, on a un problème insoluble en informatique. Например, есть какая-то неразрешимая проблема в информатике. Au lieu de rassembler uniquement les informaticiens, вместо того, чтобы собрать одних программистов, on fait appel à toute l'entreprise. Обращаются ко всему предприятию. Et il y a eu un cas comme ça, c'est une femme de ménage qui a trouvé la solution. И был один такой случай, когда женщина, которая занималась уборкой территории, вот именно она нашла решение. Bien sûr, elle n'a pas créé le programme informatique, c'est les informaticiens qui ont fait ça. Конечно, она не создала никакой программы, это программисты это сделали потом. Mais par contre, elle a dit quelque chose, elle a eu une idée qui a donné la solution aux informaticiens. Но зато ей пришла какая-то идея, которая позволила программистам найти какой-то выход, какое-то решение. Donc, il y a de plus en plus d'entreprises qui ont envie de fonctionner comme ça, d'une manière beaucoup plus plate, j'ai envie de dire. Oui. И сейчас все больше и больше предприятий, которые хотят перейти именно на такое функционирование более плоское, я бы сказала. Alors lui, il était le patron, le numéro 1. И вот этот мужчина, он был начальником, номер 1, патрон. Et il était d'accord d'accompagner son entreprise dans ce management participatif. И он согласился сопровождать свое предприятие вот к другой такой форме менеджмента, участия всех. Mais il me dit, je suis assis à une réunion et je ne peux pas m'empêcher d'agir comme un patron. И он говорит, вот я сижу на собрании, и я не могу просто себя остановить, мне все время хочется действовать как начальник. Et à l'intérieur, c'est terrible, c'est comme une guerre terrible. А внутри что-то ужасное происходит, это как война, ужасная война. Alors, on a fait le féminin et le masculin. И мы поработали с мужским и женским. Et il m'a dit, maintenant, je peux m'asseoir et écouter. И он говорит, ну теперь я могу сесть и выслушать. Et je n'ai plus cet élan viscéral qui fait que je veux me comporter comme le chef. И у меня уже нет такого прямо-таки животного побуждения, которое заставляет меня вести себя как руководителем. Donc, sans vouloir faire de généralité, je pense que tout le monde peut bénéficier du soin du féminin et du masculin intérieur blessé. Вот, то есть не проводя каких-то таких обобщений, я все-таки могу сказать, что каждый может получить свою пользу и выгоду от работы с внутренним раненым мужским и женским. Et aussi de faire très attention à tous les symboles qui se présentent à nous parce qu'ils viennent nous guider, nous accompagner sur notre chemin. И также быть внимательным ко всем символам, которые нам встречаются, потому что именно они могут сопровождать и направлять нас по нашему пути. Alors, si je peux vous faire une petite suggestion, c'est de quand vous avez des symboles très particuliers, notez-les quelque part.
Ну, и если хотите, могу дать такую подсказочку. Если вы встречаете какие-то особые такие символы, записывайте их где-то. C'est un conseil que Patricia nous avait donné il y a des années. Это совет, который Патрисия нам дала много лет назад. Et quand j'ai fait ma formation, donc il y a longtemps maintenant, j'avais noté un symbole qui était apparu et qui était très fort. И когда я вот училась, это уже очень давно, я записала символ, который появился, который я увидела и который мне показался очень сильным. Et j'avais cherché dans des dictionnaires, j'avais posé un peu des questions pour essayer de comprendre ce qu'il voulait me dire. И я, конечно же, искала в словарях, расспрашивала, кого могла, для того, чтобы постараться понять, что же мне этот символ хочет сказать. Et j'avais quand même, ça avait fait sens dans ma vie à ce moment-là. А, Ça avait eu un sens dans ma vie. И Voilà. все-таки это имело смысл какой-то в моей жизни. 3 ans plus tard, le même symbole est revenu. 3 года спустя тот же символ самый вернулся, Mais je n'ai pas compris la même chose, j'ai compris autre chose. но я поняла уже не то же самое, я уже поняла другое из этого символа. Et il est encore revenu plusieurs fois dans ma vie, mais chaque fois en ajoutant du sens. И дальше он еще несколько раз появлялся в моей жизни, но каждый раз добавляя какой-то смысл. Et donc toutes les choses s'additionnent, et ce sens, ben, ce sont des sens qui viennent nous aider dans notre vie. Вот, то есть все эти значения, они складываются, и все эти значения, они помогают нам по жизни. Donc c'est vraiment un très très beau mariage que ben, la psychologie jungienne et l'hypnose humaniste. Вот, то есть действительно это вот такой замечательный союз, это юнгианская психология и гуманистический гипноз. Alors je ne sais pas si vous avez des questions. Oui, déjà, не знаю, есть ли у вас вопросы. И сейчас, пока мы отвечаем на те, которые есть, можете задавать дальше. Alors, Édouard nous demande, le symbole, c'est la même chose que l'image? Qu'est-ce qu'il appelle l'image? Une image qui nous apparaît? Вот Эдуард спрашивает, символ — это то же самое, что и образ. А что вы называете образом? Это картинка, которая вам появляется? Можно включить микрофон. De mettre son micro. Да, микрофон, Эдуард, если... Sinon, je peux donner un début de réponse. C'est que si je ferme les yeux et que je pense à une fleur, ça, c'est ce que j'appelle une image. Ну, или тогда я вам объясню. Смотрите, когда я закрываю глаза и, например, думаю о каком-то цветке, вот это я называю образом. Par contre, si je suis en ouverture de conscience, но если я нахожусь в расширенном состоянии сознания, et qu'une fleur m'apparaît, и вот передо мной появляется цветок, j'appelle ça un symbole. Вот это я называю символом. Ce n'est pas quelque chose que j'ai inventé ou que j'ai créé. То есть это не что-то, что я придумала или создала. C'est quelque chose qui est venu à mon esprit. Это что-то, что мне пришло вот на ум само. On le voit dans différentes techniques quand on accompagne quelqu'un, par exemple, sur un chemin. Это мы видим в различных техниках, когда мы сопровождаем кого-то, например, по какому-то пути. Et les gens ont les yeux fermés et parfois ils font « Oh !» И у людей закрыты глаза, и иногда такое вот возникает: «О, il y a un hérisson». Ежик появился. Ils ne pensaient pas au hérisson. То есть они не думали о ежике. A priori, ils ne connaissent pas la symbolique du hérisson. И априори они не знают символа ежика. Et donc, ils découvrent après ce que ce hérisson faisait là. Ça, c'est un symbole. Потом они узнают, что здесь делает ежик. Вот в этом случае это символ. Est-ce que ça répond à la question? Ответила на ваш вопрос? Oui, pareil, oui. Dina s'intéresse, quel était ton symbole qui t'a apparu plusieurs fois dans ta vie? Il est curieux. C'était Pégase, le cheval blanc ailé. Символ Вероники был Пегас. Et il y a quelques années, j'ai fait un voyage spirituel au Brésil. Который появлялся, вот о котором она говорила. Несколько лет назад она была в духовном таком путешествии в Бразилию. Et quelques jours avant le départ, j'ai rêvé le numéro de ma chambre. И за несколько дней до отъезда мне приснился номер моей комнаты. On arrive sur place. Мы приезжаем на место.
et on me donne une clé и мне дают ключ, qui n'est pas le numéro que j'ai rêvé. который не соответствует тому номеру, который я увидела во сне. Mais je regarde la feuille de la fille qui me donne la clé et le numéro que j'ai rêvé est à côté de mon nom. Но я смотрю на листочек, который девушка держит в руках, которая принесла мне ключ. Смотрю на этом листке, рядом с моим именем, с моей фамилией, как раз этот номер написан, который мне снился. Donc je lui dis non, non, je veux cette chambre-là. Elle me dit ah, mais je me suis trompée, arrange-toi avec lui. Voilà, elle me dit à qui elle a donné la clé. Вот, и она говорит, ну, я ошиблась, идите сами разбирайтесь вот с тем, и она меня отправляет к человеку, кому она отдала мой ключ. Donc la personne qui avait la chambre accepte de me donner ma clé. Итак, человек, который уже занял эту комнату, он соглашается дать мне мой ключ. Et chaque chambre était décorée différemment avec une grande peinture sur le mur. И каждая комната, она была украшена по-разному, на стенах были какие-то изображения, картины. Et j'ouvre la porte. Я открываю дверь. Et sur le mur, Pégase en grand. И на стене огромный Пегас. Ça m'a bien fait rire. Я рассмеялась. La vie est quand même espiègle. Жизнь, она все-таки такая вот, любит с нами пошутить. Остроумная. Ok, est-ce que vous pouvez parler des cas de travail avec les symptômes physiques, si vous en avez? Alors, quand il y a un symptôme physique, on ne va pas forcément faire le féminin et le masculin, bien que dans certains cas, ça va être adapté. Mais il y a des... Вот о работе с физическим симптомом спрашивает Сергей. На самом деле, если есть физические симптомы, не обязательно требуется работа с архетипом мужского или женского, то есть углубленная символическая терапия. On va quand même toujours s'assurer que la personne suit un traitement médical et qu'elle est bien prise en charge. Ну, во-первых, мы каждый раз обязательно должны убедиться, что человек проходит медицинское лечение и что им занимаются врачи. C'est important de prendre le meilleur de tout. Очень важно выбирать лучшее из всех областей. Et nous avons une technique qui est, par exemple, parler avec la maladie. И здесь у нас есть техника, которая называется, например, поговорить с болезнью. Ou rencontrer le symptôme. Или встретиться со своим симптомом. Ça peut aussi se faire, par exemple, pour des choses physiques avec la thérapie symbolique simple. И с физическими какими-то проблемами можно работать при помощи простой символической терапии. Par exemple, alors ça c'était de l'auto-hypnose, puisque il y a un mois et demi maintenant, j'ai eu le fameux virus. И это может быть самогипноз. Например, вот мой такой случай, да, где-то 1,5 месяца назад я подхватила тот знаменитый вирус, который сейчас гуляет. Donc j'ai eu beaucoup de temps pour faire de l'auto-hypnose. И у меня было очень много времени для того, чтобы заниматься самогипнозом. Et donc quand j'avais des ressentis, quand j'avais de la fièvre, quand j'avais des symptômes particuliers, И когда у меня были ощущения, температура, определенные симптомы, je m'ouvrais, et ça se passait. Я открывалась, и, то есть расширялась, да, в гипнотической индукции, и все проходило. Alors, je n'ai pas noté tout ce que ce virus avait à me dire. Я, конечно, не смогла записать все, что мне хотел сказать этот вирус. Mais je sais que cet état d'ouverture et d'accueil est ce qui m'a permis de m'adapter le plus rapidement. Но я точно знаю, что это вот состояние расширения, состояние принятия, именно это мне помогло быстрее выздороветь. Et de rester confiante au travers de tout le processus. И сохранять веру на протяжении всего этого процесса моей болезни. Donc oui, avec l'hypnose humaniste, on peut aussi aider des gens qui ont des problèmes physiques. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, да, при помощи гуманистического гипноза можно помогать людям с физическими проблемами. J'ai une dame qui avait des nodules aux ovaires. Женщина, у нее были такие узелки в яичниках. On a fait de la thérapie symbolique simple et c'est parti.
Мы провели простую символическую терапию, все ушло. Voilà. Ну, вот так. Oui, Alice demande pour travailler l'ouverture de la conscience, quelle technique utiliser, quel conseil, merci. En effet, on en a beaucoup parlé à la première, en parlant de la thérapie symbolique simple, et il y avait même une petite induction, et tu peux répéter. Oh, oui. Donc, pour s'ouvrir en conscience, il y a plusieurs manières de faire. Значит, вот Олеся спрашивает, как работать с открытием сознания. У нас была уже немножечко эта информация на первом семинаре, но Вероника сейчас нам еще расскажет. Можно это делать по-разному. Donc, on peut s'ouvrir en conscience. Je vais le faire avec mes mains, c'est plus facile. Dans la largeur, c'est-à-dire de plus en plus grand, de plus en plus vaste. Можно открывать свое сознание, я буду показывать руками, как бы вширь, становясь все более и более широким, таким обширным. Ça peut être matériel ou subtil. И это расширение, оно может быть либо материальным, либо тонким или субтильным. Donc, par exemple, une induction en expansion matérielle, c'est prendre tous les éléments concrets et matériels qui sont autour de nous, et puis au-delà, dans la rue, dans les jardins, dans les pièces à côté. Например, индукция материального расширения, она на протяжении этой индукции мы с вами опираемся на все материальные объекты, которые нас окружают. В комнате, в квартире, в доме и так далее, на улице, и все шире и шире. Вот это будет материальное такое расширение. Jusqu'à l'univers et au-delà. До целой Вселенной и еще дальше. Ça peut être plus subtil pour des gens, par exemple, qui connaissent bien la physique ou l'énergie ou des choses plus subtiles. Либо это расширение может быть субтильным, то есть это для тех людей, которые знакомы с физикой, понимают, что такое энергия, то есть какие-то более тонкие такие вот вещи. Donc là, on a fait le plan horizontal, on peut aussi faire dans la verticalité. Alors, je vais vers le haut et vers le bas. И сейчас мы говорили с вами о горизонтальном плане. Можно также эту индукцию провести в вертикальном плане, то есть направляться вверх и вниз одновременно. Alors, on peut se grandir, se grandir, se grandir jusqu'à dépasser les étoiles et entrer dans l'univers. То есть можно расти, расти, расти до самых звезд и еще дальше во всю Вселенную. Et s'enraciner et descendre jusqu'au cœur de la Terre. И при этом одновременно укореняться, углубляться до самого центра Земли. Alors, vous entendez que je dis grandir et pas aller. Вы услышали все хорошо, да, что я говорю расти, а не уходить куда-то. L'idée, c'est que c'est tout moi qui devient tout ça. Идея заключается в том, чтобы я весь сам стал этим всем. Tout reste attaché, tout reste lié. Все остается взаимосвязанным, привязанным к нам. Dans d'autres approches, quand on cherche la dissociation, on va dire aller dans les étoiles. В других подходах, которые работают на диссоциации, там человеку говорят: давай, отправляйся к звездам. Et c'est comme si on oubliait notre corps en bas. При этом будто бы забывая о том, что здесь у нас есть наше тело. Nous, on ne veut pas ça, on veut être les étoiles. Мы в гуманистическом гипнозе этого не хотим. Мы хотим сами стать этими звездами. Alors, on peut aussi faire ce qu'on appelle une identification consciente, c'est-à-dire devenir la mer, devenir l'air, devenir quelque chose de vaste et immense qui est partout. Можно расширить свое сознание за счет так называемой сознательной идентификации, то есть стать воздухом, стать морем, стать всеми какими-то элементами, которые нас окружают. Alors, on peut aussi faire une intériorisation, c'est-à-dire comme plonger au cœur de soi. Можно также провести интерьеризацию, то есть погрузиться в центр себя. Alors, je ne sais pas si vous connaissez un peu la physique quantique, mais on a démontré mathématiquement aujourd'hui, je ne me souviens plus du gars qui a fait ces calculs, ça va revenir. Non, encore un autre. L'autre, après, oui. Je ne sais plus. D'accord. Que si on descend au cœur du cœur d'un atome, il y a le vide, il y a comme l'espace. И не знаю, знакомы ли вы с
квантовой физикой, и не помню, кто сделал эти расчеты, человек, который доказал, что если погружаться глубоко в сам атом, да, то там доказано сегодня совершенно точно, там огромное пространство есть. Donc, en fait, au cœur de nos cellules, il y a aussi du vide. И поэтому внутри наших клеток тоже есть пустота. Et donc, en plongeant au cœur de nous-mêmes, on va aussi dans l'immensément grand. И поэтому, когда мы погружаемся в центр самого себя, мы также идем во что-то бесконечно огромное. Il y a un mathématicien connu, mais je ne me souviens plus de son nom, Есть также известный математик, не помню его имени, qui a démontré que les formules mathématiques qui décrivent l'univers en expansion который доказал, что математические формулы, которые описывают расширяющуюся Вселенную, sont les mêmes formules qui décrivent l'infiniment petit, mais avec les exposants en négatif. это точно те же формулы, которые описывают бесконечно малое, но с минусом. Alors on peut aussi s'étendre dans le temps. Можно также открываться или расширяться во времени. Sentir qu'on est maintenant Чувствовать, что мы сейчас, вот здесь, et demain et hier и завтра, и вчера одновременно, et ailleurs. и где-то там. Donc là, on a déjà un beau panel. Et évidemment, il y a aussi l'induction où on va combiner tout ça en même temps, c'est-à-dire qu'on va faire un petit morceau de tout pour vraiment être tout à fait étendu dans le temps, dans l'espace, à l'intérieur, partout. Это вот такая целая панель, да, мы немножко упоминали с вами на первом семинаре, 6 таких семейств индукции существует, и, конечно, их все можно сочетать одновременно, чтобы быть здесь и одновременно повсюду, и воздухом, и морем, и всем на свете. Et parfois, même sans faire de technique thérapeutique, и иногда, даже не проводя терапевтической техники, rien que de sentir cette union, cette expansion, ce lien entre tout, c'est déjà en soi thérapeutique. Просто сама возможность почувствовать вот такое единение с собой и со всем окружающим, вот такое именно расширить свое сознание, это уже само по себе состояние является терапевтическим. Donc, voilà, c'est une longue réponse à une petite question, mais il y a vraiment tout un panel de moyens d'atteindre cet état. То есть такой долгий ответ на такой маленький вопрос, но это действительно для того, чтобы вы понимали, что существует целая такая панель инструментов, которые позволяют нам достичь этого состояния. Et quand on apprend, c'est parfois moins facile à apprendre que la dissociation. Ну и когда мы, конечно, это все изучаем вот эти индукции, иногда бывает это сделать сложнее, чем диссоциацию. Вот En tant que patient, hein, je veux dire. Пациенту, я хочу сказать. Легче диссоциироваться, чем вот так вот расшириться. Parce que la dissociation, on connaît bien. Потому что диссоциация — это что-то нам всем хорошо знакомое. Par ailleurs. И улетели где-то там. Летаем. Et là, on dit non, reste ici. Tu es ici et partout. А здесь мы наоборот, нет, оставайся здесь. Ты здесь и повсюду. Здесь и повсюду одновременно. Quand les élèves apprennent les bases, когда ученики в нашей школе изучают базовый курс, il y en a qui disent oh, tu m'as embêté quand tu m'as touché, tu m'as fait revenir. Некоторые говорят на уроках, когда они тренируются, говорят: ты мне помешал, зачем ты ко мне прикоснулся, ты меня заставил вернуться сюда. Si t'es revenu, c'est que t'étais parti. А если тебе пришлось вернуться, значит, ты куда-то ушел. Donc, tu étais dissocié. То есть ты был в диссоциации. Ok. Вот так вот. Да. Dans un groupe que j'ai eu il n'y a pas longtemps, в группе, которая у меня недавно была, il y a un élève qui a même pris une session individuelle avec moi après. Был такой ученик, который даже после семинара попросил такую индивидуальную сессию со мной. Parce qu'il a tellement l'habitude de la dissociation. Потому что он настолько привык к диссоциации. Que même s'il arrivait très très bien à s'ouvrir et à être associé,
что даже когда ему удается очень хорошо открыться и оставаться в ассоциации, il doutait d'être en transe. он сомневается в том, что он в трансе. Pourtant, il y était. А вместе с тем он как раз был в трансе. L'avantage aussi, c'est qu'une fois qu'on sait faire, Преимущество также в том, что как только мы научились это делать, ça va de plus en plus vite. это начинает происходить каждый раз быстрее и быстрее. C'est un état qui est très agréable. Это очень приятное состояние. On est tout à fait présent. Мы в настоящем присутствуем здесь. Même mieux que présent. Даже еще лучше, чем как бы пробужденные, да? Et une fois qu'on a appris le déclic, ça va tout seul. И как только мы поняли вот этот вот момент, его уловили, такую вот изюминку, да, или как эврику такую словили, то все дальше проходит очень. C'est comme ça que souvent, à la fin de la formation, on dit fermez les yeux et ça y est. À la fin de la formation? Oui. И поэтому иногда в конце семинара мы вот говорим, закройте глаза, и все получится. Voilà. Вот так вот. Alors, tu es pressé? Il y a d'autres questions, mais le temps... Non, ça va, j'ai encore le temps, oui. Если у вас есть еще времечко, мы ответим на остальные вопросы. Так, ой. À quel point l'hypnothérapie comme ça, par Internet, est efficace, à votre avis? Alors, quand on fait de l'hypnose par Internet, ma préférence, c'est de ne le faire qu'avec des gens que je connais. Ну, в том, что касается гипнотерапии онлайн, лично Вероника считает, вот она предпочитает работать только с людьми, которых она уже знает очно. Surtout si on travaille sur des choses profondes. Особенно, если мы работаем с какими-то глубокими темами. Parce que la présence proche, si c'est quelqu'un que je connais pas et qu'il a trop d'émotions et qui coupe la communication, je peux rien faire. Потому что если это незнакомый человек, и вдруг у него возникает большое количество эмоций, и наше общение прерывается, я ничего не смогу сделать в данном случае. Donc, je ne le fais que si la relation de confiance est vraiment bien installée et que la personne s'engage à rester jusqu'au bout. Вот. И я это делаю только в том случае, если у нас такие какие-то уже установившиеся отношения, и я знаю, что человек не сбежит, а дойдет до конца. Ça, c'est ma préférence. Но это мои предпочтения. Mais pour le moment, avec le virus, но вот пока с вирусом сейчас, je fais partie d'une cellule de soutien pour les soignants et les gens qui ont besoin d'aide à cause du confinement. Я сейчас участвую в такой группе поддержки терапевтов, которые оказывают помощь людям, находящимся в самоизоляции. Et avec mes collègues, on propose des séances de 30 minutes gratuites pour les gens qui sont en souffrance. И с моими коллегами мы предлагаем такие небольшие 30-минутные сеансы тем людям, которые страдают. Et cette semaine, j'ai reçu un appel de quelqu'un que je ne connais pas. И на этой неделе мне позвонил человек, которого я не знала. Et quand elle m'explique ce qui est difficile pour elle, и когда он мне объясняет, какие его трудности, elle me dit, c'est comme si j'avais une barre qui me bloque ici. Человек мне говорит, у меня как будто бы какая-то металлическая палка вот здесь вот блокирует все. Alors j'ai fait de la thérapie symbolique simple. Ну и я провела простую символическую терапию. C'était pas le drame de sa vie. Это не была драма жизни, всей жизни человека. Elle était motivée d'avoir une solution. Человек был мотивирован для того, чтобы как-то решить эту проблему. Je lui avais demandé, elle avait déjà fait un peu d'hypnose. Я спросила, и оказалось, что немножечко гипнозом уже человек занимался. Et à un moment, elle m'a dit, oh, c'est bizarre, j'ai plein d'émotions qui montent. И в какой-то момент, это была женщина, она мне говорит, странно, у меня столько эмоций поднимается. Ce qui m'a montré, moi, que c'était quand même très efficace. Ну, что показало мне, что все-таки это было достаточно эффективно. Je pense que par Internet, on peut quand même créer le lien, créer la présence. Я все-таки думаю, что даже через интернет можно создать какую-то связь, присутствовать друг для друга. Bien sûr, il faut que la technique soit de notre côté. Ну, конечно, у нас должна быть техника.
Техника, c'est-à-dire la technique, l'internet, la connexion. Oui, la connexion, Ой, tout ça. в том смысле техника как бы должна нас не подвести, то есть вот эти все подключения, интернет и так далее. Техника должна нас не подвести. Mais donc, ça marche. Ну, в общем, это работает, да. Мгм. Et dans le cadre de l'hypnothérapie, l'homme ou la personne, elle vit ses sentiments, ses sensations. Oui. Да, в рамках гипнотерапии человек проживает свои чувства, да. Oui, c'est la question. Est-ce que la personne vit ses sensations, ses sentiments pendant l'hypnothérapie? Oui, bien sûr. C'est ça l'émotion qu'elle ressent. Да, да, Après, конечно. elle ne va pas revisiter un traumatisme, par exemple. Elle ne Ah. va pas retraverser des émotions très difficiles qu'elle a déjà vécues. Et elle va avoir des émotions, oui. Конечно, человек проживает свои чувства, у него будут эмоции, но только с той разницей, что он не будет заново проживать какие-то драматические ситуации, в которых действительно было что-то прям очень совсем тяжело и плохо. Но так, эмоции, да, есть. Alors, ouais, qu'est-ce qui vous aide à comprendre à l'hypnose humaniste que votre client, disons, est déjà en hypnose et on peut passer au travail? Alors, ben ça, on apprend aussi en formation à reconnaître les différents signes de transe. Les mêmes que dans l'hypnose dissociante, d'ailleurs. Oui. Иван спрашивает, да, каким образом определяете в гуманистическом гипнозе, что человек уже в гипнозе. На самом деле на семинаре мы изучаем различные признаки транса, они те же самые, как в диссоциирующем гипнозе. Si ce n'est que la personne continue à parler plutôt normalement, elle sait s'exprimer, donc c'est parfois bizarre parce qu'elle a ses yeux qui font comme ça et en même temps elle parle normalement. С той только разницей, что человек присутствует здесь сейчас и может разговаривать с вами и так далее, но иногда встречается так, вы видите по глазам, что какие-то такие странные движения, да, совершаются глазами, но при этом он совершенно нормально разговаривает с вами. Вот. Alors, merci beaucoup. Oui, il y en a même qui ont écrit en français. Merci beaucoup. Oui, да, спасибо, Дина. Спасибо. Есть еще какие-то у нас вопросы? И тогда, ну, если возникнут вопросы, еще что-то вспомните, пишите в Академию. Академия всегда связывается с нашими специалистами, с Вероникой, с другими преподавателями и готовы всегда ответить на все ваши вопросы. Ну, а если вас заинтересовало, приходите на наши семинары. К сожалению, даты сейчас, наверное, будут немножечко отодвигаться, хотя осенние даты следующего набора в Москве, возможно, останутся теми же. Voilà. Voilà, donc il n'y a plus de questions. J'invite tout le monde à venir à nos formations. Avec plaisir. Oui, il est possible qu'ils vont être un peu repoussés maintenant au mois de juin. Olivier, elle a reçu aujourd'hui l'information que les billets d'avion sont annulés. Mais par contre, la formation à Moscou peut être maintenue. Ouais. Voilà. Так, вот, да, спасибо. Можно ли получить запись первого вебинара? Обратитесь к Дмитрию. Он вам подскажет. Мне кажется, они где-то выложены, и поскольку они бесплатные, я думаю, там к ним доступ есть. Вот. Voilà, donc il n'y a que des remerciements. Ben, merci à vous d'être là. Ну, спасибо вам большое за то, что были сегодня с нами, и всего вам доброго. У нас, кстати, книжки есть по гуманистическому гипнозу, если вы еще не с нами, их не приобрели, также можете обратиться к Дмитрию. Там вы получите такие, наверное, более полные объяснения, которые сможете перечитать не один раз, если что-то будет непонятно. Вот. Все. Спасибо. Bon, Спасибо. Ouais. Да. Спасибо. Всего доброго. Merci Véronique. Au revoir. Avec plaisir. Oui, on reste en contact. Merci. Au revoir.